Летом того года я себе покупал Moondrop Space Travel 1, хорошие наушники в свои деньги, когда ты им даешь нормальное качество стриминга, например, ту же Яндекс.Музыку, которая на удивление хорошо играет, Spotify хуже играет. Они вот себя очень хорошо из всей пачки беспроводных, которые были, показали. Я пошел смотреть, что у них за материал драйверов, потому что в последнее время я в это упарываюсь. И мне сказали, что вот там вот титановые купола, а у второго поколения бериллиевые. Я такой, ого, второе поколение есть. Заказал тут же. В общем, где-то неделю-полторы ими пользуюсь. На Wildberries стоили 2400, сейчас, по-моему, уже 2000 они стоят. Дошли за 2-3 дня буквально. Такой же неудобный, отвратительный корпус. К этому надо привыкнуть. Вот он неудобно прям. И коннектится так себе. И много места занимает. Но сами наушники по-прежнему очень хорошо играют. Есть у них намек на какое-то величие, потому что мои любимые драйвера — это бериллиевое напыление. Они наиболее достоверно, как-то тепло, телесно, там это все вот эти вот пафосные, да, выражения аудиофильские, короче. Ну, есть у них вкуснота какая-то. Вот особенно для тяжелых жанров вот есть. Нет такого бухающего баса, как там в тех же Sony, но зато здесь есть очень крутой удар. Из того, что есть на рынке, бериллиевые драйвера только ставят мастеры Dynamic в свои беспроводные наушники. Получается, есть вот типа полноразмерные, которые я посадил на провода, их там типа кастомлю, балуюсь с ними. Но вот в них я знаю, что бериллиевые драйвера. Во внутриканалках у мастера Dynamic тоже. У FIO есть, по-моему, несколько моделей, которые стоят там 1007-9 рублей. Скорее всего, они хорошо играют, я их не слышал. Но прикол в том, что бериллий, он достаточно жесткий и тугой, чтобы его раскачать, там прям надо, ну вот, и нормальный провод, и все вот это. Так что Bluetooth здесь явно как бы бутылочным горлышком является. Но, тем не менее, вот этот оттенок звука, он прикольный и есть. Если, короче, ты хочешь вот все какие-то хорошие наушники взять и потратить всего там 2000 рублей, я однозначно рекомендую. Либо ты хочешь узнать, а говно они или нет. Вот ты зашел посмотреть видос, да, я говорю, что нет, они хороши. Они прям раскачивают, на тяжелых жанрах они потрясающе играют, абсолютно. Амбушюры стоковые хорошо сидят, хорошо играют. Хорошо себя показали амбушюры EPZ M100, но они очень плохо по плотности сидели. То есть это лучшие амбушюры для бериллиевых драйверов, вот, ну, типа, когда я, например, на проводных наушниках. Но сам это база. Это просто вот можно и лучше, но вот они вот определенно хороши, особенно в свои деньги. Вот. И он у меня очень плохо зафиксировался, как бы я понимал, что он недолго продержится, как скоро я его потеряю. Я вышел буквально забрать заказ с Озона, и я его где-то на пункте потерял, один из амбушюров. Короче, 15 минут они у меня где-то провисели, эти амбушюры. Ну, вот, надо будет новые заказать. В общем, сидим на стоковых, не выпендриваемся. Ну, либо я какие-то, если лучше, подберу, я напишу в комментариях, можно заглянуть. Забегая вперед, тоже, если захочешь менять амбушюры, вот Divinus Velvet, или Divinius, я постоянно забываю, они плохо играют с бериллиевыми драйверами. И здесь ровно такая же история, они, ну, типа, никак не играют. Лучше их, короче, если у тебя есть, либо если ты хочешь дозаказать, они здесь будут плохо сидеть. Лучше вот на стоковых. Качество голосовых вот такое вот, ну, то есть микрофон, да, сейчас. Съешь еще этих мягких французских булок, да, выпей чаю. Наверное, пристегну этот файл, говорю просто подольше, чтобы было понятно, как слышно на этот микрофон. Ну, в целом, кстати, лучше как будто бы, чем на первом поколении. Чуть-чуть оформление микрофонов поменяли. Также 3 режима прозрачности, типа активное шумоподавление, типа средний прозрачный, типа очень открытый. Очень открытый жидковато играет, самый нормальный звук на вот первой степени прозрачности. И на шумодаве просто, как всегда, чуть получше бас. Но как будто бы здесь шумодав стал получше относительно первой модели. Он немножко реально похож стал на шумодав. Вот, ну, эти деньги, в принципе. Но я просто не люблю шумодав. Это достаточно спертый, закрытый звук. И в обзоре на Moondrop Edge, Singer, точнее, я говорил, что, ну, короче, как это все работает примерно на этом бюджетном сегменте. Вот. Брать можно смело, я рекомендую. Амбушюры, если найду какие-то получше, напишу в комментариях. Но пока что вот стоковые просто берем и не выпендриваемся. Где-то, наверное, 20-30 часов я их уже погонял. Они чуть подпрогрелись, они еще получше стали играть. Мне прям нравится. Вот. То есть вообще никакого дискомфорта. С Яндекс.Музыкой играют хорошо. Кейс неудобный, здоровый. Блять.
Я не знаю, зачем такое делать, но ладно, пускай такое будет. Вот, посадка хорошая, не вываливаются, не тяжелые по автономности, тоже сложно сказать, но в целом нормально, кстати, держат. Нет такого, что они прям как-то бесячие высаживаются. Коннектятся дурацки. Был косяк, они из коробки пару сразу не словили. То есть у меня сначала коннектился один наушник, потом другой. Я, наверное, найду гайд, по которому я делал. Я как-то пожонглировал. Короче, нужно отключить их полностью от телефона, забыть, засунуть. И еще раз, когда переподключишь, они уже словятся. Тут, по-моему, правый основной наушник, а левый типа дополнительный. Надо, короче, их полностью скинуть к заводским. В моем случае было. И тогда они нормально словились. И еще прикольная штука у них более интуитивно понятно стало. Есть акустическое сопровождение отклика твоим действиям, короче. На первой части, на первой серии этого не было. Это сразу заметно, с этим сильно удобнее. В целом, вот, все, пожалуйста.